Эту давайте разберем. Вот тут у нас втулка на центр-локе с барабаном ЖГ. Давайте разберем. В храповике у нас неодимовые магниты. Давайте про них расскажем. Про наши чудесные собачки. Их у нас тут 8. В большинстве втулок одновременно в зацепе 2 собачки. Если вы хотите, как опцию мы можем сделать, чтобы в зацепе было 4 собачки. Давайте подробнее посмотрим. Собачки в свободном состоянии, никак не подпружинены. Так, нет, это вот так ставится. Видим. Теперь собачка у нас в зацепе.